отправились наши герои к Кузовиксу, который, как и обычно, в окружении прекрасных дам весело проводил время. А дамы рычали от удовольствия. скисошь надо еще так вам можно доверять да ладно ну ч я не доверяю вам ладно давайте так спущусь да я сам спущусь ладно чего останавливаться. Ну что, начинаем? Я... Вот женской деревни. Кузовикс. Кузовикс. Спешу представить вам жительниц моей деревни. Хала! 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 Итак, друзья, перед вами женское сборное отделение регионоведения «Г». Так что, я думаю, самое время начинать. А, нет-нет-нет, стоять. Надо же выпить волшебного зелья. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо, дай сюда. Точнее, не дай бог, шутить начнете. Начинается. Ох уж эти демоничные ёсны. Ладно, давайте. Облава в притоне. Так, ты откуда приехала? Что здесь делаешь? Отчего? Не поступила. Откуда приехала, спрашиваю? Из Новочеркасска. Понятно. Так, ты откуда? Из Белой Калитки. Ага, ты откуда? Из Новочеркасска. Дальше откуда? Из Оксая. Ага, ты? Из Новочеркасска. Дорогие друзья, Первым же номером в нашем выступлении мы хотели бы поднять проблему образования в городе Новочеркассск. Потому что процент непоступивших поступивших на отделение регионоведения из города Новочеркасска самый высокий среди городов Ростовской области. Так что, уважаемый Антон Владимирович Сериков, я не пойму, у вас мужик из Новочеркасска бабу отбил что? наконец-то я тебя нашел! Эй, мужик, наконец-то ты в мою деревню пришел! А давай быстренько на стол накрывайте. Чем пришел? Ну, в общем, надо, чтобы Галя обрела свободу. А, ну и хрен с ним. Иди сюда, у меня есть дело поважнее. Значит, я тут на подтяжу кое-что сам. Личная настоечка. Как бы надо сейчас проверить, чтобы жена моя Гала не увидела. Давай, дегустируй. Ты где? Остерик? Я кузови! Нифига себе! Слушай, при помощи этой штуки мы точно Цезаря победим! Мы будем неуловимые, не молниеносно быстрые с тобой. Ну давай! Три-четыре! Ты где, опять? А ты где? Куда Галя, мы супер люди. Значит так, девочки, я придумал и вам номерок. Сейчас мы покажем, как настоящие галки на галерах плыли побеждать Цезаря. Давайте я пойду переоденусь, пока. Опять пошлости всякие. Да никаких пошлостей. Ты что, в своем уме? А? Давайте так, если я вас вдруг обману, то вы мне всю спину расцарапаете. Да если ты нас обманешь, я, я на ней живого места не оставлю, ты понял? Это кто сказал? Алиса. Ну тогда договорились. Добольно. Давай, ты меня. Сейчас я вам покажу, как я умею истерить. Прямо сейчас. Да что, нельзя на сцене настоящую посуду бить. Ладно, Астерикс, помоги мне. Итак, думаете, я не могу истерить? А Игорек правильно подзвучь меня. Думаете, мне это все нравится? Думаете, я не могу вот так вот делать? Что вы думаете вообще? Да вы вообще обалдели! А, Игорек, сейчас закончили звуки битой посуды? Ваше счастье. Лоза, лоза. Ладно, иди сюда. Ну что ж, друзья, а, так я как не может выгляжу, блин. Ну что ж, друзья, что хотелось бы сказать в завершении нашего сегодняшнего выступления. Хотелось бы обратиться ко всем преподавателям, сидящим в этом зале, и тем, которые говорят студентам, что вы не в цирковое училище поступили. Вы хотите, чтобы было вот так вот? Вы сидите вечером в Prime Time, смотрите телевизор. И вот так вот пальцем тыкать. Ха -ха -ха, смотрите, ее из-за меня отчислили. <плодисменты> Друзья, давайте лучше будет так. Ха -ха, смотрите, я ей пятерку поставил. Все, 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 хорошо. Старый я уже для весен все-таки.